Привет, меня зовут Марина. Поехали в Корею. Ежегодное весеннее обострение на Корейском полуострове. КНДР запустила 4 баллистические ракеты в ответ на крупномасштабные учения США и Южной Кореи. Сеул и Вашингтон назвали это провокацией. Теперь думают, как они будут давить на Пхеньян. В Корею, кстати, уже прибыли. Американский ПРО сильно аукнулось согласие южнокорейскому концерну Lotte за предоставление Министерству обороны страны участок земли для размещения на ней американской батареи ПРО. Теперь концерн стал одним из главных объектов китайского экономического давления, либо санкций. Китай выступил категорически против размещения американских ПРО на южнокорейском полуострове. Уже более половины всех торговых центров Lotte в Китае закрыты под разными предлогами, но закрыты. Остановлена также совместная кондитерская фабрика, которую Lotte построила в Китае совместно с США. Надо скорее вкусняшек корейских закупить, а то скоро их может не стать. Китай также ввел запрет на турпоездки в Южную Корею из-за ПРО США. Самые мощные в истории экономические санкции. Так уже называют эти действия в газетах. По-моему, любая экономическая санкция Китая будет самой мощной. То есть вслед за призывом к бойкоту корейских товаров, началом массовых проверок всех работающих корейцев в КНР и прочих других действий, Китай теперь пошел на запрет туристических поездок в Корею. Кстати, Hallyu и K-pop тоже попали под эти санкции. Мы, как всегда, надеемся, что все будет хорошо. Кстати, из-за американских ПРО даже экзамен на волонтерство в Корее изменился. Теперь основные вопросы не ваш опыт и ваше знание языков, а что вы будете делать в случае начала войны на Корейском полуострове или террористического акта, ваши действия. Бедные волонтеры. Что им на это ответить? Позитивная новость – это то, что аэропорт Инчон призван лучшим в мире в 12-й раз подряд. Обалдеть! Кто не знает, что такое Инчон, я вам расскажу. Это главная воздушная гавань в Южной Корее, которая в очередной раз была признана лучшей. Если вы там не были, съездите чисто убедиться. Это правда. У корейцев есть еще один небольшой повод гордиться своим аэропортом. Какой? Помните, 12 января аэропорт Инчон отказался обслуживать Пан Ги Муна по президентскому разряду. Для Кореи это нонсенс. Они отказались предоставить возвращающемуся на родину бывшему генсеку ООН обеспечение на высшем президентском разряде. Хотя окружение политика попросило аэропорт об этой услуге. В корейском стиле. Отчасти это очень похвально, так как совершенно неожиданно для корейской компании такое поведение и неповиновение старшим. Они не сделали ничего плохого, соблюдали свои правила, но в Корее отказать старшим, которого обещают следующим президентом Кореи. Молодцы, ребят, я вас верю. Ну и по поводу президентства. Как вы уже все, наверное, слышали, утром 10 марта Корея сделала свой выбор. Была вписана новая страница в политическую историю страны. Впервые на основе законной процедуры импичмента досрочно с поста был снят президент страны. Досрочные выборы президента в стране состоятся в начале мая по предварительным данным 9 мая. Прикольно. Если вы не знаете, каким-то образом были вне вот всех этих новостей, то я вам коротко поясню, почему и что произошло. В конце прошлого года в Южной Корее разразился крупный скандал вокруг вмешательства личной подруги президента в административную жизнь страны, а точнее в госуправление этой страны и некоторые коррупционные скандалы, а также прочие злоупотребления во власти. В результате 9 октября 2016 года парламент страны объявил импичмент президента. Митингов столько было, ну и они временно отстранили от власти до окончательного решения суда, которое состоялось 10 марта. Я очень надеюсь, что беспорядки и митинги на улицах Кореи закончатся и больше не унесут ничьих жизней. Другая главная новость, которая вытекла из-за президентской, это то, что конгломерат Samsung прекратит свое существование. Хоп, обсуждается и пропадет. Ну, не совсем правда так. Просто руководство группы Samsung заявило о проведении радикальных реформ, которые означают, что
Samsung как единый конгломерат прекратит свое существование. Он будет раздроблен на отдельные независимые друг от друга компании. Конечно, такое решение во многом стало реакцией на политический скандал вокруг президента страны, уже бывшего президента страны, так как в этом скандале оказалось замешано и высшее руководство компании Samsung. Не так давно, кстати, был арестован де-факто глава концерна. Как ожидается, группа компаний Samsung будет разделена на три главные ветви, такие как Samsung Electronics, Samsung C&T, Samsung Life. Соответствующая специализация каждой из сфер. Это будет электроника, торговля, строительство и финансовое направление. Так что, судя по всему, империя Samsung прекращает свое существование, что ни в коем образе не отразится на качестве этих товаров, так что не волнуйтесь. Зато станет, возможно, немного легче туда трудоустроиться и иностранцам в том числе. Теперь поговорим немного о спорте, так как в ближайший год Корея, конечно, в центре внимания любых спортивных событий, так как вы забыли, там Олимпиада будет зимняя. Давайте обсудим сборную по биатлону Южной Кореи. Как они вам? Красивые корейцы, правильно? Уже 4 биатлониста из Российской Федерации отказались от своих русских паспортов и получили корейские. Вот только потом вам русский не так легко вернуть-то будет. Ага, будете по-корейски до конца жизни говорить. А почему? Да потому что их не взяли в сборную страны их бывшей, то есть в российскую сборную. Но они очень хотели поучаствовать в Олимпиаде, и как же быть? Пойдем туда, где проблема с биатлонистами, и предложим свою кандидатуру. Так что поприветствуйте новых корейцев. Кстати, реакция самой Кореи не самая позитивная на этот счет. В подавляющем большинстве игр корейцев, как говорят сами корейцы, будут представлять голубоглазые, длинноногие, белые. Вроде звучать должно обидно, но на русский не получилось обидно. Так вот на корейском это немножко обидно звучит, так как именно так видится корейцам западная внешность. Как вы видите, в случае с Кореей импорт иностранных спортсменов в страну уже принял массовый характер, что, конечно, вызывает ворчание в рядах настоящих корейцев. Они многие сетуют, что, конечно, у страны есть медальный план на Олимпиаду, у чиновников этой страны. Да и не хочется ударить в грязь лицом, но масштабы натурализации иностранцев многим кажутся избыточными. Вы посмотрите на хоккейную сборную, даже на фигуристов, вроде бы в Корее их много. Там уже появились и не совсем корейские фигуристы. Как они говорят, голубоглазые, длинноногие, белые. Они не все голубоглазые или длинноногие, или белые. Как показал опрос страны Кореи, это не лучшим образом сказывается на мотивации корейских спортсменов, которые все же надеялись получить свой опыт на Олимпиаде. Кстати, на Олимпиаду берут очень небольшое количество иностранных волонтеров, заменяя другое необходимое количество роботами. Поэтому на Пхенчхане официально на русский язык переводить будут роботы. Я прям это лицезреть хочу. Как он будет зеркально переворачивать предложения, подбирать идиомы и давать нам подобное описание на русском. Ой, весело будет. Я же сама волонтер-то. Нет, я это лицезреть буду уже после, когда отработаю свое волонтерство на Олимпиаде. И, кстати, в начале месяца марта в Корее был проведен очередной опрос, нравится им опросы проводить, который показал, что больше половины страны Кореи вообще не заинтересована в корейской Олимпиаде. И отчасти это из-за их натурализации иностранных атлетов в корейской сборной. Конечно, среди тех видов спорта, которые Корею интересуют в первую очередь, это фигурное катание. Его ожидает почти 34% страны. Мало как-то, мало. Затем, конечно, идут те виды спорта, где у Кореи есть чуть больше вероятности на победу. Это шорт-трек и бег на коньках. Про шорт-трек мы знаем, спасибо Виктору Ану. Каждый третий кореец сказал, что он вообще не разбирается в зимних видах спорта. Или ему не интересен никакой из этих видов, даже хоккей. Хотя корейская сборная по хоккею тоже голубоглазые, длинноногие, белые. Вот все новости на сегодня. Если вам хочется узнавать корейские новости еще и больше, то ставьте палец кверху, лайк, пишите в комментариях, что именно вы бы хотели узнать. И, конечно, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.